Я рад поприветствовать всех гостей э, мне еще. Я рад приветствовать всех гостей празднования юбилея Федерации Футбола Украины. Я рад приветствовать. Я рад приветствовать всех гостей с празднования. Я рад приветствовать всех гостей с празднованием. Я вас прошу. Хорошо. Сейчас дайте мне немножко времени. Две секунды. Я рад приветствовать всех гостей празднования юбилея Федерации футбола Украины. Я рад, я рад приветствовать всех гостей празднования юбилея Федерации футбола Украины. Еще раз. Я рад приветствовать... Я рад приветствовать всех гостей празднования Юбилея Федерации Футбола Украины. Я рад приветствовать всех гостей празднования Федерации. Я рад приветствовать всех гостей с празднованием Юбилея Федерации Футбола Украины. Да, блин. А Замечательно, что в этот день в Киеве, в моем родном городе, собрались легендарные игроки не только из Украины, но и со всего мира. Замечательно, что в этот день в моем родном городе собрались. Замечательно, что в этот день в моем родном Киеве собралось столько легендарных игроков, не только... Из... не только со всего мира, но и... Нет, не только из Украины, но и со всего мира. Угу. Еще раз повтори мне фразу. Замечательно, что в этот день в Киеве, в моем родном городе, собралось не столько... Угу. Собрались. Замечательно, что в этот день в моем родном городе собрались... Повтори, да, повтори мне фразу. Легендарные игроки не только из Украины, угу. то и со всего мира. Замечательно, что в этот день в моем родном городе собрались легендарные игроки не только из Украины, но и со всего мира. Еще раз повторю. Замечательно, что в этот день в моем родном городе собрались столько легендарных игроков, не только из Украины, но и со всего мира еще раз замечательно что в моем родном городе собр... замечательно что в этот день замечательно что в этот день в моем родном городе собралось столько легендарных игроков не только из украины но и со всего мира еще раз замечательно что в этот день в моем родном городе собралось большое количество знаменитых игроков, не только со всего мира, но и из Украины тоже. Ладно, там было записано, нормально, пойдет. И последнее, я желаю Федерации футбола Украины успехов, процветания, а сборной Украины удачи на Евро 2012. Я желаю Федерации футбола процветания, успехов. Не, процветания и... Успехов процветания, просто в другой очередности. А сборной Украины удачи на Евро-2012. А. Я удачу... Я желаю Федерации футбола удачи и процветания, а сборной Украины успехов на чемпионате Европы. Угу. Еще раз. Я желаю Федерации футбола удачи и процветания, а сборной Украины удачи на чемпионате Европы. А всем нам удачи на чемпионате Европы. Я желаю Федерации футбола процветания и удачи, а вс... процветания. Я желаю Федерации футбола успехов и процветания, а всем нам удачи на чемпионате Европы. Все.